Когда шутить изволит космос, над событийностью судьбы не поздно. Ты поверь, не поздно в реальность воплотить мечты. Широким шагом сквозь погоду, сквозь равнодушие рутин, сквозь с неба льющуюся воду, на ноты воздуха. Иди. 24 марта в 18:45 в антикафе «Кругозор» состоится вечер проекта «Ноты воздуха. Море Марта». Приходи сам и зови друзей. В облаках, как дома, среди дел закован.